суки, ненависть! Это твари какие-то, где наше правительство! А наши суки хуже! Путин, помоги, пожалуйста! Помоги, пожалуйста, там все разбивают! Вы, наверное, ничего не знаете, ну там страсть отходит, что это. делается! Знаю, там не страсть, не что будет. делается! Помогите, пожалуйста! Помогите! Жителі судженського району записали звернення до Путіна. Вони просять допомогти їм, оскільки вони залишилися без даху над головою і грошей. За словами місцевих адміністрацій, міста не працювала. Тож вони подякували телеграм-каналам, що ті попереджали про обстріли і що можна було сховатися у підвалах. Але судженці обурені тим, що влада цього разу знала про погрози, що стояли багато техніки, але чомусь місцевих про це ніхто не попередив. Мы остались с детьми, без крова, без выпуск, без денег. Мы уехали, все чем могли. У нас дети боятся ночью спать. Наши родные остались. Мы не можем с ними созвониться. Связи никакой нет. Пожалуйста, помогите нам вернуть наши земли администрация не работала. Давайте скажем прямо. Мы, мы привыкли к стрелам. Хочу сказать спасибо телеграм-каналам местным, которые предупреждали нас об обстрелах, об угрозах. Мы могли спрятаться в подвалах. И в этот раз. В этот раз Лі угрозу зналі стостянулі большої воно стоїть у нас на порозі ніхто нас не підоприділ. Також їх обурила інформація у змі про те, що ЗСУ нібито придушені і не просуваються за їхніми словами. Бої у Суджинському районі продовжуються і до нині на сьогодні, на сьогодні по звонкам місту жителі які залишаються там. В очень опасных условиях было сказано, что Малая Локня на 90% находится под контролем ВСУ. Пожалуйста, Владимир Владимирович, э, скажите своим руководителям, ответственным за э, информацию, за правдивость, э, чтобы показывали те реальные действия, потому что э, это, это вранье. Это вранье. Это вранье. Это, вранье, э, это самое. Дает э, возможность гибнуть мирным жителям. Недавно, недавно э, начальник генерального штаба положил вам, что ситуация э, под контролем или что. Но на сегодняшний день, э, день в Сужанском районе... Корневский район идут огромные сильные бои.